Здравствуйте, уважаемые телезрители! Вы смотрите программу «Мордовский блок новостей», в которой мы обсуждаем произошедшие в Мордовии новости за минувший месяц. Ноябрьские события будет комментировать председатель Мордовского регионального отделения Национального комитета Международного совета по охране памятников и достопримечательных мест, старший научный сотрудник Мордовского Музея изобразительных искусств имени Эрзи, кандидат искусствоведения, советник Российской академии архитектуры и строительных наук Виктор Борисович Махаев. Виктор Борисович, первый блок новостей, он такой тяжелый, называется «Насилие в школах и детсадах». Дело в том, что 21 ноября в соцсетях было размещено видео школьниками, на котором было, происходило вот что. Там учитель загнал в угол коридора ученика и избивал его, ударял его и оскорблял. Потом, конечно, выяснилось, что некоторые очевидцы писали, что этот ученик достал его на уроке, но все равно можно ли так относиться к ученикам и вообще как решать, нейтрализовывать проблемы конфликтов в школах Мордовии, по-вашему? Рецептов нет, но явно, что насилие в обществе нарастает. И насилие, как ни странно, как ни ужасно, связанное с детьми, со школьниками. Ну, апофеозом всего этого является, конечно, Керченский стрелок, происшествие, которое ужаснуло, а может быть уже и не ужаснуло всю страну. Но это связано с общей такой неблагополучной ситуацией нравственной в нашей стране. Это произошло не в этом году, не в прошлом году, а нарастало в течение, наверное, 2 десятилетий. Такая ситуация. Ну вот мы имеем в результате вот такое ожесточение уже и детей, которые протестуют против такой жизни, протестуют против такого общества и, в общем-то, можно сказать, что не хотят жить в этом мире, который создали взрослые люди для них, и вообще не хотят жить. И когда они уходят в другой мир, они хотят собрать с собой еще кого-то. Это ужасно. Что с этим делать, никто не знает. Но вот так как здесь учитель избивал ученика, вот у меня для того, чтобы ответить на вопрос, что учителей, от чего рождается агрессия, вот есть, допустим, пример. 8 ноября руководитель детсада «Теремок» в Ардатском районе уволил 6 воспитателей и 1 помощника воспитателя с нарушением трудового законодательства, всего лишь на основании того, что у них наступил предпенсионный возраст. И прокуратура Ардатского района 8 ноября заступилась и восстановила их. И вот, как вы считаете, воспитатели, зная, что их могут легко уволить без уважения к их предыдущим заслугам и квалификации, отражается ли это на их отношение к детям, воспитанникам? Но трудно сказать, что это за педагоги, преподаватели. Если человек имеет большой стаж работы в такой организации, не значит, что он хороший педагог или очень любит детей. Это не значит совершенно ничего. Он может быть такой ожесточенный, уставший от жизни, жестокий даже, может, по отношению к детям. Это все, к сожалению, невозможно. Так что это, в принципе, еще не показатель, что кого-то уволили, потому что они там долго работали. Следующий блок новостей называется «Полиция» и все, что связано с правоохранительной деятельностью и обстановкой у нас в республике. 9 ноября глава республики Владимир Дмитриевич Волков выступал на мероприятии, посвященном Дню сотрудника органов внутренних дел, и порадовал присутствующих, что в Мордовии уровень преступности почти на треть ниже, чем в среднем по России, и наше министерство мордовское, оно занимает 28 место среди всех МВД России. И он сообщил, в том числе и привел как знак качества и знак оценки нашей республики то, что нашего заместителя министра МВД Мордовии Владислава Александровича Толкунова президент страны 6 ноября назначил руководить МВД по Брянской области. И вот для того, чтобы вы оценили, в каком состоянии у нас последние, по крайней мере, 5 лет, когда Толкунов отвечал за полицию в республике, в каком состоянии у нас ситуация с правопорядком, я вам еще такие цифры приведу. 14 ноября отдел правовой статистики прокуратуры сделал отчет соответствующий и сообщил, что общее количество преступлений по сравнению с прошлым годом на 4% ниже, меньше всего преступлений в Большеигнатовском районе, число фактов мошенничества зарегистрировано больше на 15%,
а краж, наоборот, на 27% ниже, чем в прошлом году. И всего в преступлениях погибло 33 человека в этом году, но в ДТП погибло 120 человек. Это уже глава ГИБДД Сергей Николаевич Гагарин. Как вот вы оцениваете у нас ситуацию с правопорядком в республике? Статистика, она относительная. И трудно сказать, что это объективные цифры, не объективные цифры, потому что здесь, может быть, показано только то, что раскрыто, или то, что находится в производстве, а все остальное как бы скрыто и не доводится до сведения жителей республики. Но я вот что хочу сказать, что в нашей республике есть газеты, еженедельники, которые из недели в неделю публикуют вот такие вот очень жуткие криминальные истории. И такое ощущение, что возвращаются 90-е годы. Вот. Вроде бы с ситуацией на улицах это никак не связано. Но я не пойму, вот почему такая информация распространяется о том, что республику вот такой захлестнул криминальный вал. Вот это мне непонятно. То ли это вот по заказу делается, то ли... Ну, не пойму. Вот, и читая эту газету, думаешь, где мы живем, в какое время мы живем, не 90-е ли годы. Опять мы переживаем. Но когда ты выходишь на улицу, все спокойно и все нормально, понимаешь, что тут такая дезинформация, или же тут передергиваются факты, или как-то перекошена пропорция. Вот. Ну, вообще вот тут какое-то несоответствие, конечно, того, что мы видим в жизни, и что нам преподносят вообще и каналы, и телесериалы, потому что 2 десятилетия на наших телеэкранах доминировали такие бандитские телесериалы про совсем нехорошую такую жизнь. Вот. Ну, в реальности это было в 90-е годы, где-то в начале, в середине, может быть, потом это сошло на нет, и давным-давно ничего этого уже нету. Вот, а сериалы идут, и непонятно, по какому заказу все это создается. Вот. И вот этот еженедельник, который пропагандирует борьбу с криминалом, непонятно, чем руководствуется. Так что тут какая-то совсем неясная ситуация. А вот сайт info.rn.com 10 ноября сообщил, что количество преступлений коррупционных в этом году на 25% больше, чем в прошлом году. А фактов взяточничества выявлено, зарегистрировано в 2 раза больше даже. И вот есть пример, что 21 ноября был арестован сотрудник дежурной части МВД, который в течение года почти разглашал факты смерти людей и местонахождения их тел, выдавая информацию этому ритуальному агентству. И, ну, конечно, его уволили, это молодцы, что и завели на него уголовное дело, и руководство его привлекли к дисциплинарной ответственности. А вот вы как вообще оцениваете ситуацию с коррупцией у нас в республике? Сам вопрос страшно произносить, а уж отвечать. Да нет, не страшно. То, что страна полностью коррумпирована, это ясно. И что все этажи общества тоже погрязли в коррупции, это совершенно ясно. Тут не требуется какого-то доказательства. Но как это обсуждать? И вот эти цифры, которые тут появляются в газетах, что начинается борьба с коррупцией, ну, наверное, она началась. И слава богу, что кого-то ловят, но, может быть, не самых крупных, так сказать, представителей этой творческой деятельности, к сожалению. Ну вот некоторые, зная то, что не всех ловят, разочаровываются. Поэтому следующий блок у нас касается именно этого. Дело в том, что в ноябре, как минимум, стало известно о проведении 3 видеоконференций с участием помощников президента страны, которому со всех сел, деревень и весей, в том числе Мордовии, шлют письма. Вот, допустим, из Саранска жительница просит, что в конце концов живу на улице Гагарина, дом 97, сзади магазина «Чайка», и прошу благоустроить придомовую территорию. Из Ордатова пишут, нужна дорога на улице Чапаева. И из Тенгушева просят, на 2 улицах, колхозная и молодежная, тоже нужны автомобильные дороги. И вот и Кириенко проводил, и начальник главного правового управления
администрации проводила, и бывший министр транспорта, тоже помощник президента, все вызвали зампредов мордовского правительства, и те отчитались, что в следующем году как штык. Как вот вы это вообще нормально, что люди из сел не верят, что без такого обращения можно быстро и в срок решить и качественно их проблему? Ну, меня смешат всегда такие обращения к президенту. Но это просто, я не знаю, настолько анекдотично собирать раз в год, 2 раза в год такую пресс-конференцию главы громадного государства и обсуждать вот такие дурацкие вопросы, как будто у него нет больше других дел государственных. Но это как бы такой вот 16 или там 17 век, когда по каждому мизерному вопросу обращались напрямую к царю и просили у него построить там церковь или там еще что-то такое. Но для них-то вопрос не дурацкий, они-то по этой дороге ходят это за молоком. Век. Это ментальность 17 века. В развитых странах такое уже просто не может быть, потому что общество настолько структурировано и система общественных отношений настолько отработана за вот 100, 150, 200 лет в демократических странах, европейских и не только, что каждый вопрос обсуждается на своем уровне, и вопрос дороги обсуждается на дорожном уровне, а вопрос трамвая на трамвайном уровне. И, в общем-то, смешно перекладывать вопрос о какой-то дороге на президента. Это просто, значит, у нас совершенно вот эта система не выстроена, система ответственности, система обсуждения вопросов больших, малых, второстепенных, самых главных, она как бы не выстроена, к сожалению. И вот глава республики вас услышал, и 16 ноября он участвовал в торжественном праздновании Дня работника сельского хозяйства и перерабатывающей промышленности и сообщил, что у нас открылось в этом году очень много для Мордовии предприятий и в Ичалковском районе. Все касающиеся в основном сельского хозяйства, животноводства, крупного рогатого скота, молочные предприятия в Рузаевском, Дубенском, в Инсарском, в Качкуровском. И два цеха мороженого сделали, и летом птицефабрика «Октябрьская», вот в ноябре аграрная производственная фирма «Норов». То есть мороженое у нас будет в изобилии. Вот Талина открыла очередную очередь Мордовского племенного центра, тоже 100-тысячник. Как вы оцениваете это? Как положительный тренд? Или вот эти сельскохозяйственные предприятия, они могут какую-то тайную, как бы латентную опасность нести в чем-то незаметную? Если они производят хорошую продукцию, которую будут покупать, это отходы. Прекрасно. Если рабочие места новые создаются, это прекрасно. Ну, даже если через какое-то время это предприятие будет неэффективным, то несколько лет люди будут работать, какой-то опыт производственный приобретут, и они этот опыт будут использовать дальше в какой-то своей дальнейшей деятельности, бизнес-деятельности, там, на производстве исполнительного. Вот очень хорошо. А если посмотреть с точки зрения приоритетов бюджета, и знаешь, что у нас бюджет очень дефицитный, потому что мы, в том числе республика, повышает зарплаты до среднего по России, то ли это как бы наиболее это правильная цель, как бы датировать за счет бюджета или помогать за счет государственных банков строительство вот таких предприятий сельскохозяйственных? Может быть, какие-то есть более приоритетные цели? С вашей точки это зрения? экономист может сказать, как это сделать более эффективно и более правильно. Вот вы в одном из интервью говорили, что у нас проблемы с хрущевками, что их можно ремонтировать, улучшать, чтобы они не разрушились. Вот это Это цель. очень серьезный вопрос. И почему за это никто не берется, сказать можно, конечно, потому что это совершенно невыгодно. Но у нас республика ведь аграрная, промышленность тут слаборазвитая, поэтому все шаги в направлении развития аграрного комплекса это можно приветствовать. И вот чтобы, как сказать, этот тренд поддерживать, у нас руководство республики проводит разные мероприятия, связанные с привлечением бизнеса. Вот 16 ноября был организован деловой форум «Новый бизнес». Туда приехали молодые социальные предприниматели, обсуждали
вопросы их интересующие. 29 ноября в технопарке прошло общее собрание регионального объединения работодателей, Союз промышленников и предпринимателей. Обсуждали совместные проблемы, чтобы как развивать республику в ближайшие 3 года в соответствии с федеральными национальными проектами. 30 ноября состоялся предпринимательский форум «Бизнес-среда». Обсуждали, как повысить туристическую привлекательность у нас в республике. И прошел конференция партии «Единая Россия» 9 ноября, на которой Владимир Владимирович Волков сказал, что чемпионат по футболу принес 31 миллиард инвестиций, а в ближайшие 2 года за счет участия в федеральных национальных проектах Мордовия в 4 раза больше привлечет. Он в этом уверен. Но есть, идущие вразрез с этим новости, касающиеся инвестиционного климата. Это то, что 27 ноября на 29-й сессии Госсобрания Мордовии было принято решение, Минфин предложил, Госсобрание поддержало, о том, чтобы повысить местный транспортный налог, налог на прибыль, отменить некоторые налоговые льготы. Как это все сочетается, как бы вы это прокомментировали? Конкретно что? Но вопрос был... Инвестиционный климат, насколько предприниматели готовы инвестировать в нашу республику, зная, что такие мероприятия проводятся, но зная, что и повышаются налоги. Я услышал, что вопросы обсуждаются. Конечно, нужно обсуждать эти вопросы. Какие-то, может быть, решения там принимаются. Может быть, не сразу, но на чем-то остановится бизнес и власть в своих соглашениях. Наверное, надо все это обсуждать. Я просто конкретных шагов не вижу. Конкретики нет. После обсуждения должны быть какие-то решения такие, практические. Если не будут, хорошо, пока этих решений не видно. Но в экологии у нас видны результаты. 6-й блок новостей. Интернет-портал недвижимости домофон.ру 16 ноября сообщил результаты конкурса, по результатам которого Саранск занял 3-е место из 150. Дальше другой конкурс. Самый благоустроенный город России проводит Федеральное агентство по строительству ЖКХ России. Саранск уже 6 раз был призером и один из самых многократных победителей этого конкурса. В марте прошлого года Greenpeace России из 160 городов Саранск поставила на 1-м месте по доступности к раздельному сбору мусора. То есть Саранск на 1-м, Москва на 40-м. У Москвы только 8% горожан видят контейнеры, а у нас 80% в Саранске видят контейнеры. То есть благодаря в том числе ремонте Саранск такие результаты высокие по экологии у нас в республике заняты. Как бы вы прокомментировали ситуацию у нас с экологией в Мордовии? Экология нарушена, когда промышленность работает на полную мощь. Если ее нет, то экология очень хорошая. А этим конкурсом они у вас вызывают доверие? Все эти конкурсы, они все-таки тоже относительные. Допустим, по чистому городу, когда Саранск выигрывал, он выиграл свои номинации. Не среди всех городов России, их всего 1100 городов, больших, малых. А в своей номинации крупный город. Там в этой номинации участвовал, по-моему, 15 или 17 городов. И среди этих 15 городов он занимал 1-2 место. Так что надо смотреть, в какой номинации выступает город. Саранск не самый чистый среди всех городов Российской Федерации, а в своей группе он так очень хорошо выглядит. На самом деле город чистый. Я много езжу по России, смотрю на города, как они выглядят, какие они внешне, какие они по чистоте тоже, конечно, отмечаю. Да, Саранск один из самых таких чистых, ухоженных городов. Хотя, может быть, по благоустройству не скажешь, что там хорошее благоустройство. Или по оснащению какому-то, по инженерии, конечно, он уступает многим городам. Но по чистоте, да. А когда он стал так отличаться по чистоте относительно других городов? Лет 5 назад, наверное. Когда какие-то меры были приняты, такие существенные, и город был приведен в порядок. Глава республики с вами согласна в том, что у нас
Мордовия – это аграрный регион, и на этом нужно как бы акцентировать внимание. Он подтверждает это на торжественных мероприятиях, говоря, что с 2012 года по сегодняшний момент сельхозкооперативы Мордовии получили для развития агробизнеса 397 грантов на общую сумму 898 миллионов рублей. И он проводит, 21 ноября он провел рабочее совещание с двумя зампредами, отвечающими за как бы профильное министерство по сельскому хозяйству, и поставил задачу ввода неиспользуемых земель в сельскохозяйственный оборот. Вот насколько кажется вам это важной проблемой. Еще он 16 ноября на вот торжественном мероприятии сообщил, что лучший по сбору зерна у нас Лямберский район, Атяшевский район, а по другим видам сельского хозяйства в Мордовии, он говорит, одна из лидеров в целом по стране по производству яйца, молока и даже мяса. Как бы вы оценили у нас эту сферу? Я оценить не могу, я просто визуально могу оценить, потому что я много езжу по России и вижу, что сельхозтерритория Нижегородской области, Владимирской области, Псковской области, Ленинградской области, Новгородской области, она уже почти полностью заброшена, и земли никак не используются. То есть громадная редкость стада увидеть из окна машины или поезда. Большая редкость увидеть хорошо обработанное поле вот в этих регионах. Вот, это очень нехороший знак. Но иностранные специалисты говорят, что брошенных сельхозземель в России насчитывается по площади, вот эта площадь равна территории Франции. Это очень большая территория. Ну, разумеется, чем севернее, тем более заброшенные земли. Они там неплодородные, там рискованное сельское хозяйство, это понятно. И чем южнее, ближе туда, вот к югу, к Черному морю, к Каспийскому морю, Кубань, конечно, Краснодарский край, они такие возделанные в этом отношении территории. Вот. Но Мордовия находится посередине, как я представляю. У нас и чернозема довольно много, и вот, агробизнес у нас довольно развитый. Поэтому таких заброшенных вот участков больших у нас, наверное, нету. Вот. Но это нужно сказать специалист по экономике сельского хозяйства, сколько у нас брошенных земель, сколько у нас земель находится в обработке. И по отношению к советскому прошлому мы в какую сторону ушли? Бросаем земли или же обрабатываем и новые территории? Скорее всего, у нас, конечно, меньше по сравнению с советским временем обработанных земель. Но это, конечно, плохо. Следующий блок новостей. Утром 25 ноября произошло трагическое событие. В Ковылкине, на улице Комсомольская, в частном доме сгорели муж и жена. И говорили, что муж, он был как бы давеча, как бы он был в нетрезвом виде, и вообще он много курил. И вот к чему это привело, к какой трагедии. И если в целом, то Главное управление МЧС по Мордовии сообщило, что этой осенью было зарегистрировано 183 пожара, почти столько же, сколько в прошлом году. И большая часть из них, 146, в жилом секторе. Как бы вы оценили вот у нас ситуацию с пожаробезопасностью и какие-то, может, советы дали бы зрителям? Ну, пожарная опасность очень серьезная у нас во всех сферах, и в жилой сфере, и даже в общественном секторе городской застройки. И вот эти здания тоже подвержены пожарам по разным причинам. Ну, во-первых, низкая культура, низкая ответственность всех, и жильцов, и хозяев жилья, и хозяев бизнеса, которые сосредоточены в каких-то крупных общественных зданиях, крайне низкая ответственность. То есть, с одной стороны, какие-то нормы и правила у нас вот такие европейские, ну, характерны для таких вот развитых, индустриально развитых стран, где ответственность должна быть высокая. Вот. Но с другой стороны, у нас крайне низкая ответственность и исполнительская культура, и производственная культура тех людей, которые обязаны следить за пожарной опасностью, безопасностью, за строительством и за эксплуатацией. Это, конечно, очень большой разрыв. И напоминает, конечно же, все это страны третьего мира. Индию, может быть, Пакистан, где у населения есть такое большое желание иметь торговые центры, большие развлекательные центры.
и жить в больших домах, но они пока не умеют это сделать по-европейски, чтобы они были долговечные, чтобы они не горели. К сожалению, вот так вот. Виктор Борисович, у нас Калугинский район в ноябре стал всемирно известным тем, что в нем построили вот что. 1 декабря, будем считать это ноябрьская новость, в Калугинском районе ввели, прямо на сайте Минобороны России сообщили, что на опытно-боевое дежурство в Мордовии заступила радиолокационная станция загоризонтного обнаружения нового поколения типа контейнер. Теперь мы на высоте 3000 километров можем сопровождать более 5000 объектов. Всю Европу мы просматриваем, вот часть Азии, немалую часть Азии. И вот насколько это, как сказать, важно тратить деньги федеральные на то, чтобы контролировать друг друга, одна страна другую, а не создавать совместные станции слежения, совместные в рамках международного сообщества. И вообще, рады ли вы и нет ли опасности в том, что в Мордовии такой огромный объект, потому что это 144 антенны высотой с 10-этажный дом, такой чистокол. Как бы вы оценили? Это инновационное оборудование, наверное, какое-то очень такое очень сложное, навороченное. Ну, значит, очень хорошо, что наша страна имеет возможность такое создать, построить и эксплуатировать, и извлекать какую-то выгоду из этого. Вот. Что касается политического вопроса, ну, видимо, государственные какие-то резоны есть для создания таких вот дорогостоящих объектов. Последний блок новостей у нас касается новостей за пределами Мордовии. Мне показалось, что в ноябре для меня самым интересным для обсуждения с вами казалась вот какая тема. 28 ноября прошел второй тур президентских выборов в Грузии, и там около 60%, 1 100 000 избирателей проголосовали за женщину Саломе Зурабишвили. Она была дипломатическим работником, имела двойное гражданство, отказалась для участия в выборах от французского гражданства. Она была министром во времена правительства Саакашвили, потом он ее отправил в отставку, теперь вот она победила. Рады ли вы вот такому тренду на то, что женщины возглавляют государство, в том числе кавказскими народами, и не стоит ли нам брать пример с них в чем-то в этом? Никакой разницы я не вижу между политикой, которую проводит женщина, и политикой, которую проводит мужчина. Сколько было у нас политиков женщин, и даже из стран Азии, Пакистан, Индия, какой-то вот особой политикой эти страны не отличались. Так что этот факт ни о чем не говорит. Уважаемые телезрители, я напоминаю, что новости ноября 2018 года в программе «Мордовский блок новостей» мы обсуждали с председателем Мордовского регионального отделения Международного совета по охране памятников и достопримечательных мест, кандидатом искусствоведения, старшим научным сотрудником Музея изобразительных искусств имени Эрзи Виктором Борисовичем Махаевым. Спасибо вам большое.